Self Omnibus. Я Александрил, и сегодня я продолжаю играть в Outer Wilds. Мгм. Да, я, в общем, продолжаю в 9:30, как я, собственно, говорил. Конечно, я хотел, наверное, все-таки в 10:00 начать стрим, потому что я кое-что еще не успел сделать. Конкретно кое-какая у меня игра устанавливается. Тут так сейчас, наверное, будут лаги. Ну так, просто нашел в Стиме какую-то игру. Подумал, да, почему бы не установить. На стримы я ее проходить не буду, так, чисто для себя, просто посмотреть, поиграть пару минут. В общем, так что сейчас лаги будут точно, поэтому... Ну, я подумал, типа, ладно, фиг с ним, раньше начну, раньше закончу. А так пока придется подождать, пока у меня пройдут немного лаги. М, У меня, наверное, по большей части как раз-таки от самой игры лаги, от того, что я в меню нахожусь. Я не знаю, почему, когда я нахожусь в меню, у меня лаги. Ам, так, лаги проходите. Пожалуйста. Да, придется все-таки немного подождать, пока у меня все отлагает. Так, давай, отлагивайся, во. Так, сейчас кое-что там половину закрою, половину что мешается, чтобы не так сильно лагал. Так, во-первых, да. Ам, у меня даже вон 1 FPS до сих пор показывается, это из-за лагов в самом Стиме. Сам Steam тоже чуть-чуть лагает, поэтому я его закрою, чтобы он сильно не нагружал. Что я еще закрою? Вот, допустим, это закрою. Ам, Пу-пу-пу-пу. Ну, давай прям закрою. Так. Наверное, я еще закрою тогда уж... ам, Google Chrome, наверное, нафиг закрою. Надеюсь, у меня ничего не собьется, если я его закрою. Конкретно в OBS у меня ничего не собилось, не... Так, ну-ка, если я обновлю. OBS тоже лагает, нет? Где вот обновить? Ага, вроде ничего не произошло. Сейчас там игра почти догрузилась, так сказать. Скоро игра, в общем-то, небольшая, так чисто. 5 минут в нее поиграть, просто нашел, вроде мне там интересно. Да, я несколько игр еще прохожу не на стрим, чисто для себя. Навряд ли я буду в такое на стриме играть. Типа, например, Hollow Knight я так прохожу, я почти игру закончил, поэтому не вижу смысла я проходить те игры, которые, допустим, почти закончил. Типа, если я полностью вот ее закончил, как вот Outer Wilds, или, например, вообще не начинал, как вот следующая игра 1 мая, которая выйдет. Их еще можно, да. А вот некоторые игры, типа, я еще играю не на... Ну, давайте сейчас я пока жду, пока загрузится, как раз-таки скажу какие-нибудь игры, которые я и... Так, еще играю, например, вот в игру от одних и тех же разработчиков, Necrosmish и Wall World. Это, так сказать, пиксельные игры. Там, по сути, не очень интересны, просто ты, короче, идешь, допустим, в мир, там играешь, чуть-чуть денег собираешь, возвращаешься в комнату, улучшаешь, и так каждый раз туда-сюда бегаешь, в общем. Собираешь деньги и вот что-то улучшаешь в своем хабе. Чисто для себя поиграть, да, ну так интересно, хотя уже, честно сказать, уже и не очень, я их как так забросил. Вот. А на стрим вот в такие игры, допустим, я не особо-то играю. Так, чисто для себя. М. Еще игра интересная, вот, допустим, а,
Как-то не знаю, как она, честно говоря, читается, но я ее читаю как Дредге. Дредж, что-то не знаю. Так. И вот еще головоломка тут какая-то только что скачалась как раз. The House of Da Vinci 3. Сейчас просто в Стиме скидки идут на головоломки всякие. Я такой, типа, посмотрел. Я, похоже, на телефоне играл. Почему бы не скачать? Они не долгие, поэтому смысла проходить ее нет, тем более. Вот, короче, ладно, фиг с ним. Так, собственно говоря, да, мы на чем тут остановились. У нас все получилось. Мы создали второго себя. Вы здесь и вы здесь. Что ж, полетим с ним общаться. Со мной, с ней. С ней вроде как персонаж девочка, если я не ошибаюсь. Женщина, девушка или кто, я даже не знаю, сколько лет. Ну, раз летает в космос, наверное, уже совершеннолетний. Не знаю, со скольки лет там совершеннолетний. Не знаю вообще, сколько они живут. 22 минуты! Да. Так, Тихо, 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 тихо. Все, успокойся. Не хочешь, да, успокаиваться? Ну ладно. Во. Так, все. Так, тихо. Аккуратно, спокойно, переключаем. Ага. Приземляемся. Вот куда-нибудь вот сюда. Встаем и сейчас будем 4 минуты спать. Плюс-минус, может даже пораньше, потому что уже сыпаться началось. Так что, в общем, так поигрываю иногда. Такие полуинтересные. Не настолько, чтобы проходить до конца. Я как уже где-то говорил, да, наверное, на каком-то стриме, что по сути я вообще игр прохожу не до конца. То есть так, заинтересовало, чуть-чуть поиграл, но до конца прохожу очень-очень редко. Прям игры прохожу до конца. Только прям самые какие-то супер затягивающие, интересные, как вот эта игра. Я даже... А уж второй раз игры я, по сути, вообще никогда не проходил. Типа... это единственная как раз-таки игра, которую я, помимо того, что прошел на 100%, прошел на 150%, еще и прохожу и второй раз. Не знаю, прям эта игра... Мне вообще научная фантастика прям интересует очень сильно. А эта игра прям очень сильно так посвящена, так сказать, в науку и фантастику. Все, проснуться, да, я что-то прям сильно проспал. 4 минуты прошло. Вот, да, надо было чуть-чуть пораньше. Сейчас бы я телепортировался. Так. Где там высадился? Ага, вот. Рядом. Да, теперь мне придется ждать, пока он еще один круг сделает. Еще одного круга Ляна вернет, так сказать. Блин, наверное, надо еще удалить игры, которые я не играю. Ну, типа вот... ну, не знаю. Ну, допустим, вот эти две игры можно удалить.
В них я, наверное, уже точно играть не буду. Эм, Да, не хочу начинать сначала в них играть. Просто есть еще такие игры, когда ты выиграл, например, много прошел, потом забил, потом вернулся, и ты вообще не знаешь, что в этой игре происходит и как в нее продолжать играть. А начинает все познавать, значит, с самого начала уже как-то не особо хочется. Так что, наверное, их удалю, эти две вот игры, чтоб мест не занимали на компьютере. Собственно говоря, Ender Lilies можно удалить. Я же и на стриме всю полностью прошел. Делать мне там больше нечего. Собственно говоря, кстати говоря, насчет этой игры. Да, почему-то я о ней говорю конкретно на седьмом уже стриме. Кстати, точно, блин, седьмой стрим. Что-то я тупанул. Я забыл название поменять стриму. А то сейчас сохранится, как всегда, как шестой стрим. Да, бывает, просто забываю здесь поменять название стрима, и там серия сохраняется под другим названием, под прошлым, так сказать, названием. Да, вот седьмой стрим, все. Так, стоп. Прошедшие стримы, прошлые трансляции. Вот, как я и говорил, у меня 2/3 серии. Вот это нужно заменить, как я совсем забыл, да. Ам, Собственно говоря, это я заменяю на редактировать информацию на 4.1 стрим. Это когда у меня на четвертом стриме вылетел этот интернет. У меня тут час 40 одного стрима и час 40 другого стрима. Вот. А это нужно заменить. У меня, кстати, почему-то по одному просмотру. Это, это мои, скорее всего. Так, а это 4.2 применить. У меня только третий стрим сохранен, да. Не знаю, почему у меня уровень пространства упал. Ну, странный этот Трова, да, он полурусский, еще полуанглийский, недавно появился. Но в любом случае лучше, чем Twitch. А других я и не знаю, в общем. Не знаю, почему сейчас он становится вот популярным конкретно ютуберов, стримеров. Все о нем, про него говорят. Я думаю, да, почему бы тоже не перейти на Трова. В любом случае, я на Twitch не хотел никогда переходить. Ни в коем случае. А другие платформы искать еще менее популярны, даже если были легче. На Ютубе стримить я почему не стал? Потому что я не помню, честно говоря. Но тоже какие-то проблемы были. В общем, YouTube не самая лучшая платформа для стримов, вот так я скажу. Далеко не лучшая. Для видео идеально. Для стримов, так себе. Там прям много проблем, чтобы стримить на Ютубе. Возможно, чего-то не достает это. Может, типа, сильно лагает на Ютубе. Еще там очень сильно мылится картинка. Вот, все вспомнил. На Ютубе очень сильно мылится картинка на стримах. И очень сильно сжимается все там. Так что качество плохое на Ютубе. На стримах. Плюс еще на Ютубе и не конкретно на стримах, а вообще в целом и даже на видео очень сильно все утемняется, темно становится. В общем, если ты в темном помещении, на ютубе это еще хуже становится. Поэтому, собственно говоря, на стримах лучше, например, на другой платформе, что ты видишь в темноте. Если ты, например, стримишь на, допустим, Трова, то кто-то смотрит стрим, например, ты смотришь стрим, и ты видишь в темноте, а на Ютубе уже навряд ли ты увидишь что-то в темноте. Поэтому я, собственно говоря, и выбрал Трова. Вот. А еще по Ender Lilies, как я и сказал, да, на седьмом стриме, хотя можно было и раньше сказать. Ну, я где-то, в общем, зашел через несколько дней, так сказать, в эту игру и решил попробовать все-таки пройти
Там, короче, несколько боссов подряд, и, во-первых, это, да, в новой игре плюс это физически невозможно, я уже это понял. Поэтому я использовал читы, да. Вот. И это все равно вызвало очень много проблем. Я, в общем, просто сделал себе бесконечную жизнь, чтобы меня не убивали. Проходил, и, в общем, в итоге мне в конце вообще ничего не дали. Так что это бесполезная вообще функция. Могли, если бы хотя бы полегче это все сделали. Да, почему-то монстры там очень долго убиваются. Прям очень долго там убиваются эти боссы. Так что это просто физически невозможно пройти. Вот. Так что даже не пытайтесь. А игру я саму, да, я, скорее всего, сейчас буду чистить комп и эти игры удалю, чтобы лишнее место не занимали. Давайте продолжать, да, сейчас как раз он взойдет и телепортируемся. А, еще. Я просто на прошлом стриме недавно говорил, поэтому что-то как-то не придал этого значения. Ускоряйте видео, мой вам совет. Вам никто, кроме меня, такого не посоветует. В настройках можно ускорить видео на ютубе. Ускоряйте либо на 25%, если вы смотрите на телефоне, либо на 30% можно сдвинуть ползунок на компьютере. Вот. Поскольку и это конкретно относится к стримам вообще в целом. На любом стриме, если вы смотрите на ютубе стрим, ну, уже записанный, естественно, то ускоряйте. Допустим, если 3 часа вам, и она 3 часа пройдет на 25% быстрее, это очень сократит вам время. Ну, может, не очень. Я, честно, как и сказал уже на прошлом видео, я это не считал и даже не знаю, как это посчитать. Если вы знаете, как это нормально посчитать, посчитайте и напишите комментарий, во сколько раз 3 часа, вот если 3 часа ускорить, за сколько он пройдет, допустим, ну, чисто пример, 2 часа 45 минут. За 2 часа 45 минут можно просмотреть 3 часа стрима в ускоренном темпе, так сказать. Ну, вот смотрите, если, допустим, в 2 раза ускорить, 3 часа можно просмотреть за 1,5 часа. Можно эти 3 часа... Если ускорить, допустим, в 1,5 раза, то это сколько? В 1,5 раза. Это половина от половины. Не знаю. Ну, допустим, за 2 часа. Если там 0,25, ну, допустим, за 2 часа 30 минут. Но я не уверен, естественно, что это правильно. Скорее всего, неправильно. И как-то нужно прям по формуле это все считать. Но я не знаю, какая формула. Так, ну что ж. Момент истины. Ну-ка. Ну-ка, давай-ка нас... Да, блин. Довольно забавно. Ого! Так можно просто кричать. Что произошло? Это лучший день в моей жизни. Это я из прошлой петли. И это как-то странно. Что произошло? Если ты это я, то мы в равной степени ничего не понимаем. Как думаешь, у нас одинаковые воспоминания? Это нормально, что нас двое? Отличный вопрос, надо подумать. Я помню все петли, включая последнюю, которая закончилась прыжком в черную дыру. А ты и я тоже, похоже, на свои воспоминания расходятся только в начале этой петли. И я, но для меня петля началась, как обычно, у костра. Логично, что одна из двух версий началась как обычно. Слушай, а как думаешь, что случится, если ты прыгнешь в черную дыру в конце этой петли? Хороший вопрос. Если я не прыгну, откуда возьмешь и ты? Если ты не прыгнешь. Вот и выясним.
Справедливо. Вообще, я чувствую себя реально, так что вряд ли я плод твоего воображения. Плод твоего воображения, так бы и сказал. Для меня ты тоже выглядишь вполне реально. Спасибо, ты тоже выглядишь вполне реально. Если что, видимо, нас просто стало двое. Ладно, было приятно с тобой болтать. Очень странно, но приятно. Увидимся. Сейчас, секундочку, подождите. Так. Это лучший день в моей жизни. Да, его сложно назвать плохим, но точно ли он лучший? Помнишь день, когда мы, что про него скажешь? Ты про тот день, когда... Да, точно, пожалуй, тогда все было лучше. Когда я... Что? Нет, про другой день. А, да, теперь понимаю. Да, все правильно, невероятный был день. Сегодня второй лучший день после этого. Погоди, ты можешь читать мои мысли? Какие еще воспоминания у тебя есть? Как думаешь, это нормально, что нас двое? Не знаю. Мы вот говорили, и вроде ничего не взрывается. Это уже неплохо, да. Как-то даже непривычно. Жила была, обычно говорил, что это признак успешного свидания. Да, Слайнс говорит, что не успешного, а скучного. Неудивительно, что Жила и Слайнс никогда не ходили на свидание. Думаю, дело скорее в том случае с газом Жила. С глазом Жила. Да, случай с глазом. Да, это да. Ага, вот именно. Да, вообще, вот именно, ага. Давай сменим тему. Вот мы прыгнули в черную дыру, которая открылась в конце прошлой петли. Как думаешь, что случится? Хороший вопрос. Меня это немного беспокоит. Того же еще ни с кем не случалось. Но в отличие от остальных странностей со временем, мы шпат от мира путешествий во времени. Представляю, как шпат выглядит. Вы делаете всякие сумасшедшие штуки с помощью временной петли. Хорошо, что почти никто о ней не знает. Ладно, было приятно с тобой болтать. Очень странно, но приятно. Увидимся. Ты это я из прошлой петли? Думаю, да, для меня это петля начинает с белой дыры внутри часа пепла. У меня у костра, как обычно. Что ты помнишь событий, которые были до петли? Я помню все петли, включая последнюю. Ага, логично, очевидно. Именно прыжок в черную дыру раздвоил нас. Слушай, а как думаешь, что случится? Вот и выясним, наверное. Ладно, было приятно с тобой болтать. Очень странно, но приятно, увидимся. Это как-то странно, да уж. Вряд ли нам и планировали делать копии живых существ, когда начинали проект Час Пепла. Интересно, у них одинаковые воспоминания? Что как-то повлияло на вселенную? Не знаю. Вот мы говорим, вроде ничего не взрывается. Это как-то даже непривычно. Может, вселенная не против того, что нас двое? Угу. И вообще, две версии нас намного лучше, чем, например, две версии удильщика. Ох, и по сравнению с ним что угодно лучше, это точно. Мы более симпатичные и менее зубастые. Это что-то да значит. Как думаешь, что случится, если ты не прыгнешь в черную дыру в этой петле? Значит, я справедливо. Было твоего воображения бы так и сказал. Ты что, дерзишь? Меня тебе не передерзись, ты есть я. Что в некотором смысле доказывает, что мы одно существо. Ладно, было приятно с тобой болтать. Очень странно, но приятно. Увидимся. А еще есть... что мы натворили? Надо было держать подальше от этой проклятой черной дыры, да? Надо было. Мне было интересно, что произойдет. Так, надо успокоиться.
Да, надо было. Не, самое прикольное, Просто очень хотелось это сделать. Ладно, я тоже прекращаю. Давайте теперь до конца. А, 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 а. Это типа так смеется, что ли, или типа кричит? А. Ну-ка, стой, так. Я сейчас все хочу проверить. Ау! Ау! Ты как? Все нормально. Ладно, ну-ка еще. Точно, пожалуйста. Я говорю на сегодня. Читать мысли? Нет, конечно, у меня просто такие же воспоминания, как у тебя. Ну, короче, ну, кроме этой петли. Для меня эта планета началась белой дыры внутри. Угу. Вот и выясним, наверное. Собственно говоря, да. Если я не прыгну в эту дыру, а начну сначала. Ну, допустим, просто медитировать. Ух ты! Вы уничтожили пространство-временной континуум. Вот что произойдет, если я не нырну в черную дыру. Забавно. Все, игра кончилась. Да. Я уничтожил абсолютно все, даже саму игру. Вы сейчас, наверное, не видите, но у меня загрузка, типа, стрелочка в виде загрузки такой. Короче, загрузка сейчас происходит, грузится система Windows. Собственно говоря, вот прошли на одну концовку. Зря я на это, наверное, это сделал. Блин, или это в любом случае произойдет. Типа, если я еще раз прыгну в черную дыру, произойдет, по сути, то же самое. И он опять заспавнится. Если я уже что-то сделал потом другое, то в любом случае континуум сломается, да? Если я уже сделаю после этого что угодно, кроме как в черную дыру прыгать, получается, будет концовка, да? Хм. Ам, Собственно говоря, да, загрузить последнее сохранение. Ам, В принципе, тоже концовка будет, если я в черную дыру прыгну, но потом саму черную дыру достану. По сути, тоже другая концовка будет. Вопрос в том, запомнил ли себя он или нет. Она. М. Вообще, как-то можно на себя, типа, посмотреть, когда ты без скафандра. Но вот вопрос в том,
как это сделать, я не помню. Типа... Но так себя сфотографировать я точно не смогу. Я просто надеялся, что там он хотя бы... Она скафандр снимет. Да, что-то типа я встретил самого себя там. Не пишет. Мы должно, по-моему, нет. Типа, ну, с кем-то мог, по-моему, поговорить. Ну-ка. Так, давай-ка мы сейчас к Габру, наверное. А, ну давай я сейчас для начала... Вот. Остров, где живет Габра. В общем, да, если достичь какой-то определенного значения, то можно со всей силы врезаться. Кстати, сейчас поглядим, удачи. Удачи, неудачи, если врежемся. Просто мимо пролетели, ладно. Ну, по крайней мере, не врезались в остров. Это уже, наверное, удача. Потому что не сказал бы, что я очень удачливый. Блин, здесь и шторма приближается к Габро. И, блин, у меня там вылазит какое-то уведомление. Вы тоже, наверное, это видите, да? Кто-то там во что-то играет. А можно эти как-то уведомления убрать, чтобы мне не показывало, во что играют друзья, так сказать. Мне это, честно говоря, всегда мешало и не очень интересно, потому что я надеюсь на то, что там вылезет иконка, вылазить будут, я хотел сказать, да, вылезет иконка с уведомлением о достижении каком-то, а там вылазит, ваш друг играет в это. Блин, меня самого это иногда подбешивает. Трансляция? Серьезно? Ну это... Так, контроллер, кэш... Пу-пу-пу-пу, интерфейс. Ам, Честно говоря, что-то не вижу пока. Музыка, трансляция, рекомплей. Где настраивается уведомление? Никто не знает. А что происходит? Так, ну-ка, стопэ. Работает же? Ну-ка. Так, чат работает? Что-то у меня... Не... Так, теперь работает. У меня что-то в OBS опять... После обновления они удаляются почему-то. Странно. Так, ладно. Оставлю пока так. Ну, и в принципе, если вы на ютубе, вы в любой момент можете просто перелистнуть. Там на стрелочках можно
Кстати, можно даже настраивать, насколько вы можете перематывать. Я вот настраивал на 5 секунд. Если нажимаю на стрелочку, у меня там в 5 секунд, допустим, вперед проматывается. Также я настроил это и на телефоне. Просто кому интересно и кто, возможно, не знает об этих функциях, если на телефоне нажать 2 раза вправо по экрану, вправо, так сказать, части экрана, конкретно на видео, на пустое место, так сказать. Потому что там есть еще стрелочка, которая вас на другое видео перелистнет. Ам, а. А если вы на пустое место в правой части экрана на видео 2 раза тапните, то вас, так сказать, перемотает. По умолчанию вроде 15 секунд. Что-то около того. Хм. Может быть. Так. Вот так. О. Настройка контроллера. Игру. Ну, кстати, вот довольно удобно. Вот мне как-то это можно, типа... Это как-то убрать, нет? О, во, настройки. Не то. Чат зрителей. Что? Средов к просмотру. Браузер. Музыка в игре. Включать оверлей Steam. Это что? Нету настроек. Кстати говоря, я когда-то говорил, что про Hollow Knight я рассказывал как раз. Действительно очень интересная игра. Проходить я, естественно, ее не буду, поскольку я и так, она очень сложная в конце. Я и до сих пор эту концовку так и не прошел до конца. Я, по сути, собираюсь тоже получить все ачивки, но там очень сложно, и не знаю, сколько это мне понадобится всю игру проходить. А начинать это все сначала как-то мне не очень охота. То есть, по сути, если бы я ее всю прошел, то можно было бы начало начать. Но или вообще ее не проходил, то можно. А я сейчас как раз-таки в том прикол, что в конце пути. Поэтому мне сейчас начинать сначала как-то вообще не камильфо, так сказать. Ну, в общем, есть путь боли для тех, кто в курсе. Я его проходил и даже сделал 2 скриншота. Доказательства. До того, как мы попали. Жаль, что не получилось растянуть гамак до того, как мы попали в эту временную петлю. То есть ему каждую петлю приходится заново. Да, он же, получается, записался на том острове в этой временной петле, а потом уже перебрался на этот остров. И он каждый раз начинает с того острова, перебегает на этот остров, и здесь гамак располагает. Что мешало расположить гамак на том острове, там среди домов, я не знаю. Также нафига каждый раз на этот остров лететь. Так вот. На самом деле, действительно, было сложно проходить это путь боли, действительно, но не так сильно прям сложно. Хотя у меня есть там подпись, типа, прохожу путь боли, типа, кто-нибудь убейте меня. Но на самом деле, оглядываясь сейчас назад, было действительно не так сложно, насколько это могло бы быть. Типа, потому что я когда смотрел, там кто-то сказал, что люди пишут, что путь боли может занять, типа, несколько дней прохождения, а то и недели у кого-то. Хотя на самом деле его действительно за один день можно спокойно пройти за пару часов.
Типа за один... тем более особенно, если знать, какие амулеты туда ставить. Естественно, я для этого не сразу догадался. Я сначала просто его пробовал пройти, а потом уже посмотрел, какие лучше амулеты туда поставить. Вот. И, естественно, проходить в разы легче стало с амулетами. Вот. Без амулета вообще, естественно, очень сложно. Но за кому такая нужна сложность? Плюс еще прикол в футболе в том, что там есть чекпоинты. Я, наверное, уже говорил, да, на каком-то стриме. Вот. Поэтому он не так сложен, как пантеоны. Особенно в этих пантеонах сложно проходить с дополнительной сложностью. Там есть, в общем, 4 дополнительные сложности. И когда ты их одновременно используешь, там вообще, короче, такая жесть. Это я не знаю, там кто, только какие-то нанороботы это все проходят. И мне это тоже предстоит пройти. Не знаю, смогу ли я. Или опять заброшу эту игру на несколько лет. И так не дойдя до конца. Ладно. Так, что расскажешь? Что тут делать? Что можно следовать по пучине гиганта? Чего интересно? В начале каждой петли я вижу как небесную вспышку. Еще я могу рассказать об острове статуи, где... который у нас статуя на мае. Так. Ставлю ему 7 из 10. Ага. Ну, в общем... я знаю, где твой корабль. О, классно, стало быть, он плавает в океане. Как думаешь, ему там весело? Что с этой планеты? Да, я тоже в шоке. Ты хочешь знать больше? Ну что ж. Так, это вроде уже с ним говорил, да, в начале? Так, хочу рассказать, что мне встретилось. Мне удалось попасть в пещеру на острове Статуи. Значит, на мае создали эти статуи, чтобы записывать воспоминания. Да, это в их стиле. Не знаю, что было у них на уме, но не удивляюсь. Получается, статуи сохраняют наши воспоминания. Теперь понятно, почему статуя с пляжа так странно на меня смотрела. Мы с ней друзья по памяти. Так вот, получается, у нас стало двое по двум причинам. Во-первых, из-за обшивки я не умер. И из черной дыры вышел на 22 минуты назад. И одновременно с этим мне отправились воспоминания сами. Вот, поэтому нас стало двое. Технически меня просто вернуло... С одной стороны, меня вернуло просто на 22 минуты назад к прошлой своей версии. С другой стороны, воспоминания тоже той версии вернулись. Вот. И после этого мы уже как бы встретились. Технически настоящий я это тот, который остался в часе пепла. А этот я предыдущий, но которому лишь вернулись воспоминания. Как-то так получается. Дальше. И снова здравствуйте. Хочу рассказать, что встретил. Я знаю, что создают временную петлю. Что правда, на моей вы потрошились час пепла и построили внутри устройство, создающее петлю времени. С ума сойти. Теперь мы знаем, из-за чего возникла петля. На практике причина оказалась гораздо материальнее, чем в теории. Как думаешь, что произойдет, если отключить устройство? Хотя, может, и не стоит этого делать, учитывая взрыв солнца. С другой стороны, посидишь целую вечность, периодически умирая, тоже не очень хочется. В общем, я не знаю, не знаток петель времени. Лучше посижу тут и поразмышляю над загадками пространства и времени. Может, вздремнуть еще? Не знаю. Мне попались маски на май из проекта «Час пепла». Говоришь, статуи были нужны, чтобы отправить воспоминания в прошлое. Звучит логично, учитывая, что у нас есть воспоминания обо всех прошлых петлях.
Ну, тогда получается, что эти воспоминания отправляются к нам из будущего, как мы в разных петлях, или все в одной. Отправляются к нам из будущего. Так мы в разных петлях, или все-таки в одной? Тут надо подумать. Наше сознание прошло через все петли, но наши тела не прошли, потому что технически этих петель никогда не было. Тогда получается, что у нас есть воспоминания о том, чего никогда не произойдет. Классно, да? Ну да. То так по сути и получается. Просто ты как бы живешь в своей в обычном дне, но все твои воспоминания из будущего просто перемещаются в твою голову. О. А ты технически никуда и не летал. Я знаю, что случилось с орбитальной зондовой пушкой. Так эта пушка ломается в начале каждой петли, правда? И в чем проблема? Слишком много энергии. Излишний энтузиазм. Довольно жутко, думаю, сланец и шпат могли бы сделать что-то подобное. Даже не верится, что устройство на мае могло поломаться. Хотя, наверное, поломаться не совсем подходящее слово. Все-таки орбитальная зондовая пушка успешно стреляет в начале каждой петли. Дай-ка еще раз, только в этот раз слишком много энергии. Довольно жутко, думаю, станешь под... Ну по сути без разницы. Просто по-разному это превозношу-то или как подношу. Хочу поговорить о твоем квантовом стихотворении. Ну это уже был на старой радиовышке, была твоя фотография. Это хорошо. Я на ней серьезно выгляжу. Надеюсь, что серьезно. Она, наверное, осталась с тех времен, когда мне пришлось летать к спутнику. Роговик и все остальные решили, что старый полуночник сломался, но с ним все было в порядке, иначе как бы он смог сфотографировать мое прекрасное лицо в не менее прекрасном шлеме. Действительно. Мне кажется забавно, что лучший способ найти старого полуночника — ориентироваться по карте, которую он же и оставил, и составил. Как будто он сам приглашает нас в гости, плавает себе в глубоком космосе, заботится о том, чтобы мы не залетели куда не надо. Роговик редко ошибается, откуда вообще взялось предположение, что спутник сломался. Что-то... Что? Странный полуночник? Ну, он не то чтобы очень старый, но новым его точно тоже не назовешь. Мы же говорим старый друг про тех, с кем давно дружим. Не воспринимай все буквально. Старый полуночник, кстати, любит гостей. Если захочешь слетать к нему, просто пометь его на карте Солнечной системы. Тогда будешь в кабине корабля. Все как с небесными телами. Так. Сломался. Без понятия, я вообще мало запоминаю из того, что пытается объяснить и роговик. Слишком много слов, или я начинаю думать о чем-то своем, или притворяюсь, что связь пропала. Наверное, спутник Солнца прислал на камелек какие-то странные фотографии. С другой стороны, что именно спутник считает странным? К слову, если захочешь летать к старому полуночнику, просто пометь его на карте Солнечной системы, когда будешь в кабине корабля. Все как с небесными телами. Просто. И так. У меня есть карта. Ну да, она установлена в каждый скафандр. Может открыть ее в любой момент, не припоминаешь? Тебе случайно не прилетали в голову шальные астероиды? Если да, ничего страшного, со мной такое постоянно происходит. На всякий случай напомню, если ты сможешь залететь в свой корабль, открыть карту Солнечной системы и выбрать любое небесное тело как цель, то до старого полуночника так сможем долететь. Ну, я в курсе, да. Да, и у меня моргает посмотреть карту. Так, собственно говоря, вот он.
Ну ладно, наверное, только в корабле это можно. Кому дальше полетим? Кому бы полететь дальше? Давай, наверное, начнем по порядку или... давай вот сюда, наверное, полетим. Вот, да? Нет, вот. Вот так. Кстати, да, стрим идет, все нормально. Так, запись есть, звук есть, картинка вроде есть. Да уж. Так, куда мне там лететь-то? Аж туда, офигеть. Давайте-ка сначала улетим за солнце. Куда-нибудь туда. Солнце нас притягивает, что ли? Во, пустотная сфера, да-да-да. Солнце нас в любом случае, да, притягивает к себе, что бы мы ни делали. По крайней мере, пока мы внутри находимся этой солнечной системы. Ну, типа, ну пускай будет солнце, ладно, пускай эта звезда тоже солнце называется. Так уж и быть, приму этот факт. А теперь автопилот спокойно включаем и ждем. Теперь ему все расскажем, что мы повидали. Вот. И, наверное, можно сделать так, что я сначала сделаю все как надо. Создам второго себя, слетаю с ним, с ней поговорю, да, все время, блин, забываю, что за девушку играем. Так. За женского персонажа. А уже потом оттуда полетим куда-нибудь, не знаю, в другое место, например, к Габру, опять же таки. Так. Вот сюда нам. Так. Фух, я в скафандре, на секунду я подумал, я опять без скафандра вышел. Ладно. Я также до сих пор помню, что 40 градусов нужно. Так. Давайте нормальным способом, так сказать, спустимся здесь. На всякий случай, чтобы не упасть никуда. Вот так. У тебя получилось стартовать, это прекрасно, молодец, судя по всему. Естественно, он не помнит, что уже виделись, потому что он не в петле. Только я и Габро находимся в петле. Это не стоит забывать, поэтому они будут говорить все то же самое. Я немного спешу, можно кое о чем спросить? Да, конечно, о чем угодно. Найти какую задачу? Ну, мне удалось кое-что узнать. Класс, и что же, на пустотной сфере обнаружилась спасательная капсула на Майе? На пустотной сфере. Это здесь, да. Ого, думаю, это значит, что на Майе не всегда жили в нашей Солнечной системе. И раз они запустили спасательную капсулу, у них возникли какие-то проблемы. Но какие? И откуда была запущена капсула? Так любопытно, это удивительно открыть. Надеюсь, мы сможем узнать больше о том, как и зачем на Майе прибыли сюда. Удалось отыскать звездолет. Правда, это же невероятно. Поздравляю, значит, они точно прилетели из-за пределов нашей Солнечной системы. Отлично, моя догадка подтвердилась. Теперь у меня столько новых вопросов. Откуда они родом, если не из нашей Солнечной системы? Хотя
они хотя бы из нашей галактики, как они жили до того, как прибыли сюда. А, и зачем они сюда прибыли. Кстати говоря, также не путайте галактику и Вселенную. Галактика — это скопление звездных систем, которые вращаются, например, вокруг черной дыры. Ну, естественно, есть такая теория, что не все галактики вращаются вокруг черных дыр гигантских, типа. Но это уже в реальности, так сказать, нашей. Вот. И таких галактик несколько, много-много штук в нашей Вселенной. То есть мы живем в галактике Млечный Путь, собственно говоря, Солнечная система, планета Земля со спутником Луной. Как-то так. И, естественно, наша галактика Млечный Путь находится в бескрайней Вселенной. Ну, технически, с одной стороны, вроде как край есть, с другой стороны, нету. По причине того, что, как бы это сказать, есть спутник, который обследовал всю, так сказать, Вселенную. И она круглая, но это лишь потому, что дальше уже ничто не способно видеть дальше. Потому что оборудование, так сказать, очень слабое. Возможно, если оборудование у нас станет лучше, то мы уже сможем увеличить больше нашей Вселенной. Увидеть больше нашей Вселенной. Естественно, то, что наша Вселенная — это круг, это, скорее всего, не так. И этому есть, так сказать, научное подтверждение, потому что в этом круге есть такая область, как бы сказать, которая выпирает, в общем, из этого круга. Вот. Ну, технически, так сказать. Мы дальше не можем увидеть, но мы точно знаем, что продолжение этого как бы есть. И оно находится за видимым, вот, видимым кругом, шаром. Вот. Так что Вселенная больше, чем мы можем себе ее увидеть в данный момент. Поэтому навряд ли она круглая. Скорее всего, как какая-нибудь клякса или что-то, ну, типа в разные стороны. Или что-то того. Потому что, естественно, теория большого, собственно говоря, взрыва. Она взорвалась и в разные стороны полетела. И поэтому, да, теория еще подтверждается тем, что наша Вселенная расширяется, вот. Так сказать, научная минутка для тех, кто, возможно, этого не знал. А, к сожалению, таких действительно есть большинство. Много. Ну, не прям большинство, а наоборот. Их меньшинство, но, к сожалению, их все еще остается очень много. Кто вообще ничего не знает о нашей Вселенной, не знает вообще абсолютно, как она устроена. Некоторые считают, что нашей планете 2000 лет. Хотя, да, как те люди, которые жили до нашей эры. Типа первобытные люди. Не, ну естественно, те, кто считает, что нашей планете 2000 лет, считают, что первобытные люди не жили несколько тысячелетий назад. Ну, типа, 1000 лет там назад. Плюс еще не стоит забывать о динозаврах. Они эволюционировали несколько тысячелетий. Потом произошел большой взрыв, и несколько тысяч лет, не знаю, может, миллионы лет эволюции прошли на самом деле. Я точно не уверен. Возможно, ну, как минимум точно несколько тысяч лет была Земля полностью пустой из-за взрыва. Умерло все, и потихоньку начала зарождаться только жизнь в воде. Ну, такая теория эволюции, что, естественно, первыми были рыбы, потом они вышли на поверхность, и только после этого начали появляться на Земле живые существа. Вот. Такая научная не минутка уже, не знаю. Но почему бы не рассказать, да, так сказать, посвятить в тех
Я, кстати, могу довольно много рассказать об этом, о различных теориях. Например, есть теория того, что мы начали жизнь конкретно сегодня, как только проснулись, а все остальные воспоминания были в нас закачаны, допустим, вчерашние воспоминания были лишь закачаны в наш мозг сегодня. И мы все начали жизнь только сегодня, потому что ощущения, которые ты испытываешь конкретно сейчас, и которые ты, например, испытывал вчера, то есть ты помнишь, да, что происходило вчера, но ты не помнишь конкретное ощущение сегодняшнего дня во вчерашних воспоминаниях. Вот. Поэтому есть шанс, что вчера никогда не существовало, и это лишь, так сказать, закачанные воспоминания в нашу голову. Ну, естественно, это на самом деле неправда. Хотя очень сильное ощущение есть. То есть даже если вот сейчас думаю, что вот сейчас я ощущаю себе этот сегодняшний день, то завтра, например, то, что я вот как сейчас ощущал, этого ощущать уже не буду и не смогу стопроцентно доказать, что вчера существовало. Хотя вот сейчас я это могу себе доказать, потому что я все сейчас конкретно прямо на себе ощущаю. Вот щипаю себя, это я прям конкретно ощущаю. Ощутить щипание вчерашнего дня я просто физически не могу. Вот. И поэтому именно такая теория существует. Естественно, это все неправда. Просто так устроен наш организм. Так, продолжим играть в игру, потому что у меня, как всегда, начались лаги какие-то. Теперь у меня столько новых вопросов, откуда они родом, и не знаю, Солнечная система, бла-бла-бла. Так, ага, это я читал. Ты знаешь, из меня так себе космонавт, но все же мне радостно было прилететь сюда, чтобы лично увидеть артефакты на Майе. Хочу сказать спасибо, я имею в виду, за сведения о звездолете. Получилось увидеть старое поселение. Оно впечатляет, правда? Трудно поверить, что постройки вообще уцелели. Глядя на них, радуешься, что живешь на Камельке. Там нет постоянно падающих с неба булыжников и метеоритов. Мне удалось войти в висячий город на пустотной сфере. Правда, ничего себе, и как там? Круто, красиво или страшно? Висячий город был базой на Майе на пустотной сфере. Это их самое продвинутое поселение. Зачем они построили самое продвинутое поселение так близко? Ты знаешь к чему? Для меня загадка. Наверное, для Намай это имело какой-то смысл, может, черная дыра. Была именно для чего-то нужна? Не хочет о ней думать, да, видно сразу, что он не хочет думать о черной дыре, которая находится прямо под ним, в которую он может в любой момент упасть. Так. Теперь я знаю, как выглядит темный город на часе угля. Подожди, есть еще одно поселение внутри часа угля. Невероятно. Целый город, о котором мне вообще не было известно. Вот так новость. А как они защищались от песка? Мне было бы страшно оказаться в пещерах, которые постоянно заполняет песчаная река. Какие же Намайи были умные. Да, собственно говоря, никак. Каждый раз это поселение заполняет песок. Построить целый город под землей, темный город, ух. Получается, были две группы на Майе. Одна на части угля, другая тут, на пустотной сфере. Но они явно путешествовали по всей Солнечной системе, потому что их письмена есть и на других планетах. На Майе совершали квантовое паломничество. Паломничество на квантовую луну. На Майе часто упоминали квантовую луну. Так что она должна была иметь для них значение. Большое значение. Раз они даже летали на нее. Это похоже на квантовый обряд взросления, как у нас песчинки остаются песчинками, пока не могут превратиться в деревенское вино. Может, Намайи считались взрослыми только после путешествия на квантовую луну?
Мне довелось побывать на комете и... Ух, ничего себе, ничего себе! Так вот как вымерли на мае. Это довольно грустно. Я знаю, что это было очень давно, но все же... А, стоп, они, получается, умерли не от старости, а от этой взрыва, что ли? Все прям конкретно. Этот взрыв убил не только тех, кто был на комете, но и на всех остальных планетах? Он произошел после, да, того, как они все сделали, у них типа ничего не получилось. Так, что ли, получается? А потом вдруг прогремел взрыв. А, они, получается, сначала все построили, у них ничего не получилось. Потом прилетела комета, они полетели на комету, комета взорвалась и убила всех на мае. Почему тогда она не уничтожила нас? Потому что на мае же, получается, видели нас, только начинающих эволюцию. И то мы просто свободно были на планете. Как бы нас ничего не защищало вроде. И нас не убило, а их убило, хотите сказать. Это же бред, нет? Непонятно. Так. Повезло, что мы тогда еще не приспособились к жизни на суше. Подумай только, если бы комета их не убила... все-таки... Из-за того, что мы не были на суше, нас не убило. Подумай только, если бы комета их не убила, могли бы жить бы обок в нашей Солнечной системе. Это было бы круто. Знаешь, если бы мне не хотелось узнать, почему исчезли на мае, то и жить бы мне на камельке без всяких этих путешествий и приключений. То есть нет, космос все еще ужасен, но даже в нем есть что-то хорошее. Так, ну-ка, я ничего не пропустил, там я, по-моему, там... Да, вроде ничего не пропустил. Со мной говорил живая Намай. Этого не может быть, я не верю. Но тебе безумно повезло, пожалуйста, не кричи. Так на квантовой луне говоришь, на квантовой луне живет Намай? Надо было сразу сказать, сам кричит. Ну, ого, это самое грандиозное открытие в истории покорителей дикого космоса. Поверить не могу, что тебе довелось поговорить с Намай. Потрясающе, значит, надо выйти в космос, долететь до квантовой луны при нулевой видимости, найти страшные руины, преодолеть разнообразные опасности. Наверное, это не так плохо. Это можно повторить. А может и нет. Знаешь, нет, ладно, все-таки... Так, ну вроде все, да? Это, наверное, плохо. Так, куда еще? Теперь еще подниматься полчаса. Где там это поднять? Куда дальше? На час угля? Потом на, получается, уже, скорее всего, в следующем трае к Шпату, что ли? Который в терновнике, в общем, в терновник. Потом мы поговорим еще раз, вернемся во времени, поговорим, получается. Ну, оттуда нормальный способ мы не выбраться. Со всеми камелянами. И только потом я еще раз, получается, создам себя нового, поговорю и, допустим, полечу к Шпату, например. Так, нет, стоп. Нет. Не-не-не-не-не-не. А где? Вот. Не знаю, почему он не первый, как на всех остальных. Так.
Стой, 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 стой. Ты, главное, не врежься сейчас. Так, где он там? Не, наоборот, да? Он где-то как-то так. Так, стой, взрыва же сейчас не будет. Что-то мне как-то это не нравится. Вроде не должно быть. А я что-то там услышал такой, как будто бы солнце что-то неприятно делает. Так, ладно. Так, давай теперь с ним поговорим. О, это ты, привет. Стало быть, первый полет прошел удачно. Добро пожаловать. У меня к тебе есть вопрос. Хочу рассказать, что мне встретилось. О, это интересно. Хочу обсудить твои заметки о главном кратере Террикона. Кто-то их прочитал? Как они полезные? Это я, да, спутал с тем стихотворением. Так, планета, которая там написано, могла быть полностью или частично замерзшей, как пучина гиганта. Но это... О, некая это метафора. В записях на май говорится о скрытой планете. Как раз, да? Ну давай, почему бы нет? В любом случае надо туда лететь. Хотя уже час мы стримим. Я стримлю. Я как понимаю, опять, да, там никого нету? Хотя я, честно говоря, не вижу. У меня Блин, да, третьего экрана у меня нету, к сожалению. Два очень сильно прям, да, помогают. С двумя прям экранами прям вообще в разы. Не в 2 раза удобнее, а раз в 5 удобнее со вторым экраном. С третьим скорее будет в раз в 6. Ну и по сравнению с чем с одним. Третий экран не сильно, конечно, поможет, но удобнее, чем, да, в любом случае. В остальных экранах, наверное, уже смысла как такового и нету. Типа, третий экран это максимум, сколько нужно. Вот сейчас бы он прям как раз-таки не помешал. Вот. Но вот второй экран прям существенно любую работу делает проще прям. Конечно, третий экран не сравнится со вторым. Но, тем не менее, третий экран тоже может быть полезным. Навряд ли я когда-нибудь такой приобрету, конечно, мне, потому что просто физически тут некуда его расположить. Если я, допустим, его вот тут расположу, он будет мешаться. А если я расположу его, допустим, тут, и мне будет конкретно неудобно. Так. Но, к сожалению, в OBS не показывается количество зрителей. То есть мне нужно, допустим, переходить сюда и смотреть, что сейчас зрителей 1. И это я. Собственно говоря, да. Угу. Но я могу на телефоне, естественно, это все посмотреть. На телефоне тоже есть приложение Trovo. Я могу это все отслеживать на телефоне. Просто каждый раз запускать стрим на телефоне, это... Я забываю, в общем, ясно. После того долгого отсутствия. Я вначале пытался что-то похожее делать. В принципе, почему бы и нет. Собственно говоря, да, один зритель. А если я, собственно говоря, с телефона смотрю, у меня 2 зрителя, да, как и неожиданно. С компьютера и с телефона, да, эти 2 зрителя я.
Ну, логично, логично. В любом случае, я вот захожу сюда посмотреть просто так. И чтобы мне не сажал зарядка, я беру и отключаю телефон. А, блокирую. Так что смысл все равно не особо большой заходить туда. А так, если посмотреть, можно из телефона. Можно обойтись и без третьего экрана. Так. В записях на май... В записях на май говорится о скрытой планете. В записях на мае о скрытой планете. Точно в записях на мае? Скрытая планета, скрытая планета. Или они это про око? Вот это да, между прочим, если учесть физику нашей Солнечной системы, существование еще одной планеты вполне возможно. Она должна быть на очень далекой орбите, дальше, чем могут летать камелянские корабли. Честно говоря, нам вообще мало известно о том, что там. Все-таки да, о Боке, скорее всего, и говорится. Чем дальше летишь, тем меньше знаешь. Поэтому вполне возможно, что такая планета существует. Плюс она еще и перемещается туда-сюда. Так. Говорится о квантовой Луне. Ага, все любят загадки. Что может быть загадочнее Луны, которая появляется и исчезает сама по себе? Квантовая Луна появляется на орбитах всех 5 планетах. Но бывает и так, что она просто пропадает. Может, она перемещается куда-то еще. Кстати, странно, что она перемещается лишь тогда, когда я на нее не смотрю. Технически на каждой же планете есть вообще человек, который может просто постоянно на нее смотреть. И, допустим, такое, что все одновременно от нее отвернутся. Типа такое стечение обстоятельств удачное. Или, может, они специально пытаются на нее не смотреть. Я не знаю. Ну, по крайней мере, смотрите. Габра ее технически просто не видит из-за туч. Прошлый, с которым мы виделись, он под землей сидит и тоже ее не видит. Ну вот, например, Камеляне и плюс еще на Терриконе, Террикон же, спутник Камельката, он еще может видеть. Вот, собственно говоря, тот, с кем я сейчас общаюсь, тоже может видеть эту квантовую луну. Шпат не может тоже. Намай, собственно говоря, Намай сам находится на этой луне. И не видеть ее он физически не... Слушайте, а вот в чем прикол. Этот Намай живет конкретно на той луне, которая находится около Ока. И он всегда там находится. И он... Почему тогда, если он находится на квантовой луне, его нету на других частях, на других планетах? Я не понимаю. Нет, стоп. Точно. Ты же никак... Нет, стоп. Или как? Нет, ты же на север... Я просто думал, что на других планетах он просто на севере. На север не попадешь, но на Камельке на север там можно попасть. Тогда я действительно не понимаю. Он всегда находится на Луне около Ока. Типа... Сейчас нужно подумать вообще, как это сформулировать. Типа, эта квантовая луна всегда одновременно находится на всех планетах. Так? На всех орбитах планет. Она не исчезает. Она конкретно всегда в этих находится. Но проявляется лишь тогда, когда на нее смотришь. Так получается. И с орбиты Ока она никогда не исчезает, что и позволяет, собственно говоря, Намай находиться конкретно там. Получается так. Типа, то, что тогда получается, если она действительно одна единственная и перемещается просто, телепортируется, то в один момент, получается, Намай перестает существовать в принципе, если ее нет на других вариациях этой Луны. Не знаю.
А потом оно заново создается. Ну, нет, скорее всего, первая теория правдивее, что она по сути существует одновременно везде. А квантовая, но проявляется в определенных моментах. Так, квантовая луна появляется на орбитах всех этих планет, но бывает так. Ага. Может, напишите куда-то еще? Это я в курсе, да. Если так, подтвердить это нечем. Может, стоит внимательнее изучать карты? Солнечная станция. Ты про объект, который движется вокруг Солнца, это солнечная станция. Но мы были настолько умными, что придумали, как изучить Солнце вблизи. Наверное, эту станцию было очень сложно построить. А уж как там внутри жарко, боюсь представить. Интересно, как они туда летели с песчаных часов? Если при малейшей ошибке можно было сгореть в солнечном пламени. Ну, собственно говоря, они телепортировались туда. Да хотя расчеты все равно делали. В недавних посланиях на Май говорится о том, что Вселенная умирает. В каких посланиях? Я не... Что? Ты хочешь сказать, что где-то в космосе еще есть на Майе? И они думают, что Вселенная умирает прямо вся? Прямо сейчас? Если это правда, почему все знаки прошли мимо меня? Да, были сверхновые, но я же так долго изучаю звезды, а теперь, прости, мне надо свериться с картами, надеюсь, ты не против. Если были бы другие знаки, кроме сверхновых, я бы наверняка, может, все-таки... собственно говоря, почему бы не дождаться здесь, да? Дождать, пока начнет что-то происходить. Да, смотрите, прямо сейчас несколько штук вон взрывается. Прям вот в данный момент, смотрите, взрывы происходят. Взрывы. Ну-ка, не скажешь? Ну давай я тогда немного посплю. Будем так потихоньку спать, сейчас просыпаться, просыпаться. Допустим, по 2 минуты. Ну чё, есть какие-нибудь другие знаки? Ага, взрыв. Типа вот, если за этой наблюдать, она взорвется, нет? Типа, говорит же он, типа, самые яркие звезды взрываются. Но это достаточно ярко, по крайней мере, ярче, чем он той, да? Ну-ка. Не знаю, действительно, как понять, что звезда взорвется. Ну, заранее. Или они просто взрывы появляются из ниоткуда. Вот, типа, просто взрыв появился из ниоткуда. Мне бы прям проследить, что действительно взрывается. Или нет. Да-да-да, просто взрыв появляется. Берет и начинает появляться из звезды. А из какой точно, я узнать, допустим, конкретно не могу. Вот, допустим, это. Вроде самое яркое, но что-то взрываться пока не хочет.
Вот это, типа, самое яркое. М. Блин, мне в мышку все время приходится вести влево. А ты можешь не кружиться, а, планета? Вот, типа, самая яркая. А, о, да, просто вот это взорвалась, хотя она была не самой яркой. М. Типа, просто взрываются ни с того ни с сего. И могут даже не самыми яркими быть. Странно, ну ладно. Действительно как-то странно это работает. Хотя он вроде сказал, что, типа, я когда спрашивал, как понять, что звезда взрывается, типа, она самая яркая. Ну, не знаю, типа. Ну, короче, бред полный вот так какую-то одну звезду выслеживать. Типа, вот так просто взрывается, а вблизи что-то не хочет взрываться. Вблизи показывает, как взрывается, а звезда не хочет. Ну и фиг с ним, короче. Другие знаки. Да какие еще знаки? Все взрывается. Давай еще 2 минуты посплю, допустим. Ну, минуту можно, да? Говорю, жалко, действительно, никакого времени нет, каких-нибудь часов на мне до обратного отсчета. Вот этот жалко, очень жалко, сильно не добавили. Ну, то есть, технически, да, часы есть, собственно говоря, да, час угля и час пепла. Технически это песочные часы, да. И они, допустим, плюс-минус примерно показывают, сколько осталось. Звезды, они все умирают, иначе бы не было столько сверхновых. Мы следующие, понимаешь, на Солнце. Клянусь камняком, мы следующие. Если хочешь сказать, что мне встретилось. А ну надо же, а у меня тут тоже интересное открытие. В основном они связаны с тем, что наше Солнце вот взорвется. Зачем вообще эти разговоры? Какая теперь разница? Теперь уже никогда никакой разницы. Солнце скоро станет сверхновой. Я мои исследования, работа, все канет в небытие, понимаешь? Угу. Ну, по сути, то же самое. Только он узнал об этом немного раньше, так сказать. До этого он сам бы догадался, а теперь я ему сказал, что типа... А, вот, скоро все умрет. Такой, правда, что ли? Ну-ка, и правда, смотри-ка, офигеть. Все умирает. А мы следующие. Да. В принципе, можем спокойно ждать оставшееся время до конца. Кто-то у меня там соседи что-то уронили наверху. На первом этаже жить вообще не камильфо. В общем, в идеале где-то в середине всегда жить. Не выше 5-6 этажа. Ну, в лучшем случае. Если, допустим... То есть, если ты живешь, допустим, в пятиэтажке, то лучше жить на 3-м этаже. Если ты живешь в 9-этажке и выше, то уже 5-6 этаж идеальный. Даже если там какая-нибудь 100-этажка, как это, Бурдж-Халиф, что ли, чё? Эм, ага. Все, задремать я не могу, ну-ка. Привет, присядь немного. Все. Это не идея.
Я могу просто помедитировать, да. Эм, Я где-то слышал, где-то читал, может, где-то видел, слышал, смотрел, не знаю, что на высоких этажах лучше вообще не жить. Типа 100-й этаж или какой. Да, Бурдж Халифа. Сколько в ней этажей? 163 этажа. Так вот, лучше на самых вот высоких вот этих сотых этажах, типа 50-х, сотых, 150-х, не жить, потому что чем выше от земли, тем хуже, потому что там другая, как бы сказать, атмосфера. И это плохо сказывается на организме. Я точно не знаю, точно не посвящался, но что-то вот примерно такое. А, так, стопэ. Не буду отмечать. Сейчас покажу как раз-таки, как нужно нормально попадать к этому, к шпату. Сейчас нормально покажу. Нормальный, так сказать, способ. Где бы еще, знать бы еще, где он? Ага, вон он. Черный терновник. Мгм. Мгм. Так что вообще в идеале в обычных многоэтажках пятый, шестой этаж, да, я слышал, это при всех показателях, если, допустим, отключат, например, лифт или случится пожар, вот, но и будет легче вам спуститься, чем, допустим, с девятого этажа, но и до туда, до пятого этажа уже не достают всякие газы машин, что-то типа такие тяжелые газы, они все внизу. Вот. Поэтому пятый, шестой этаж это вообще и в идеале. Плюс еще такая есть вещь, которая распространена абсолютно на все. Золотое сечение. Ам, Это получается 1, 1, 2, 3, 5, 8, 12, или нет, 13. Потом, сейчас скажу, 13, дальше идет 21, 34 и тому подобное. Вот. Это, в общем, золотое сечение в виде раковина улитки, да, в ней тоже в раковине улиток и всем там подобное используется золотое сечение. В самой, собственно говоря, галактике тоже можно проследовать это золотое сечение. Даже в человеке в каком-то степени можно это увидеть. Поэтому в теории можно самую идеальную квартиру подобрать по как раз-таки этому золотому сечению. А так, если вам где-то, на самом деле, не в середине, а чуть-чуть так поодаль от середины, в общем, в идеале где-то поселяться. Сам прям идеально, я даже не знаю. Потому что даже если, допустим, девятиэтажка, она может квартиры подлиннее быть, покороче. Э. Собственно говоря, да, вот в идеале так. Ну-ка, здесь же нету. Ага, в трех даже. Возможно...
3 из них мелкие. Ну не знаю, давай сюда, да? Да, возможно, остальные просто мелкие. Ну вот и все, вот мы и прилетели к нему. Да. Собственно говоря, это нормальный способ к нему попасть. Ну или стоп. Я попал к нему просто исследуя терновник снаружи. Также можно, по сути, и этот забросить сюда. Зонд. Собственно говоря, он тоже покажет это место, и можно нормально попадать к нему. Два таких вот нормальных вполне себе способа. Давай как-нибудь сейчас попробуем подлететь, типа. Не знаю, не получается. Так. Давай тогда как-нибудь вот так высадимся. Ладно, как-нибудь так пойдет. Ага. Сейчас теперь с тобой поговорим. Ого! А ты тут откуда сюда никто не прилетал? Честно говоря, никогда. Получается, из всех камелян только тебе и мне удалось достичь черного терновника. Поздравляю! Ой, это ты. Ой, это ты. Тебя записали в космонавт. Тебе удалось не умереть, это похвально. Дай угадаю, удильщик? В точку. Те, кто видел этих рыб вблизи, сразу понимают, что произошло. Может отдохнуть, набраться кислорода. Огня хватит на всех. Корабль. Он вроде не захочет. Да? Что можно тут исследовать? Вот такой настрой мне нравится. Исследуй что угодно, только учти, что пространство тут странное. Очень попробуй запустить зонд в одной из этих семян, видишь. В них есть отверстие в самый раз для зонда. Если запустишь приборы, покажешь, что оно находится сразу в двух местах. Мне кажется, это даже не совсем ошибкой. Просто тут какое-то искривленное пространство. Например, это семечко выглядит маленьким, а изнутри оно больше. Гораздо больше. Ну, вроде это читали, да? В общем, да, некоторые вот эти телепорты ведут обратно в то же самое семя заново. Так что, по большей части, если ты... Не, можно прям исследовать все досконально, каждое пространство, и каком-то из этих пространств есть как раз-таки секретка. Но я этим, естественно, заниматься не буду, поскольку есть YouTube, и я могу просто узнать и показать вам. Почему бы и нет. Хочу рассказать, что мне встретилось. Выкладываем. Мне довелось увидеть ядро пучины гиганта. Значит, торнадо оказался тебе нипочем. Хвалю. Лично у меня получилось преодолеть их случайно. Но давай не будем никому об этом говорить. Роговик открутит мне голову, если узнает о моем катании на смерчах. Короче, ему просто по смерчам нравилось путешествовать, так сказать, летать туда-сюда. И вот так случайно и забурился. Так. Корабль хрупкий, он сломался, нельзя доверять его таким перегрузкам. Я же не на солнце летаю, в самом деле. Что и с медузами получилось разобраться. Да, твоей смекалке можно позавидовать. Космонавт из тебя хоть куда. Может, скоро даже научишься пилотировать как следует. Возле твоего корабля нашлось замерзшая медуза. Значит, ничего не поменялось. Мне довелось там жить после крушения. Было довольно уютно. Правда, лагерь в скелете такой же твари, что пыталась тебя сожрать. Это не только символично, но куда более надежно. Но все равно было уютно. Мне удалось найти гнездо удильщиков. Получается, твари лезут оттуда. Будь у меня рабочий корабль, можно было бы устроить им сладкую жизнь. Эх.
Вообще лучше оставить их в покое. Связаться с удильщиком плохая идея. М. На камельке обнаружилось 7 черного терновника. Вроде я ему это и говорил, да? Как не устать повторять кремень, когда-то на месте черного терновника тоже была планета, потому что жуткий сорняк посильнее корни разослались, так что разорвал планету, резко дал мост по космосу. Ага, да-да-да, семечком. А мы это уже слышали, да? Мне удалось найти записи на Май о том, что удильщики слепые. Ага, у этих тварей все-таки есть слабое место, значит быстро лететь вперед было не самым мудрым решением. У меня хотя бы не съели, это уже радует, правда? А, обнаружен неопознанный сигнал. А, шпаты я разве не обследовал, что ли, до этого? Собственно говоря, а как я слышу, если он сейчас не играет? Странно. М. Ну, довольно удобно, что семена эти деревьев прорастают в любой почве. М. Довольно хорошие семена, да? Не то, что в реальности. Типа, семена могут расти только в определенной, так сказать, местности. Если их пытаешься в другой местности посадить, они умрут. И не важно, что это, цветы и деревья. Типа, допустим, например, есть... Как они? Подсолнухи, что ли? Одуванчики, вот. Они, допустим, даже могут расти из... Кстати, одуванчик это сорняк, не цветок. Кто не знал. Многие просто думают, что это цветы, но на самом деле это сорняки. Одуванчики. Они могут расти абсолютно где угодно. Даже сквозь асфальт. Но я что-то подозреваю, что нигде угодно. Если посадить их в другом климате, сорняки даже, не совсем уверен, что они прорастут везде, по крайней мере. Возможно, в каких-то климатах они тоже смогут прорасти, но уверен, что не во всех, в которых растет другие. Хотя это, в конце концов, сорняк. Кто знает, я не совсем разбираюсь в цветах. В космосе, да. В цветах не особо. Так, у нас что-нибудь... Какие-нибудь новые появились? Нет, все здесь открыто. А это уже, собственно говоря, DLC будет. И также в DLC есть огромная проблема, которую мы узнаем позже. Я, собственно говоря, по прибытии и покажу это. Так. Невозможно определить местоположение, Так я просто карту посмотреть, нет? Офигеть, прикольно, чё. Ну, типа, я вообще в черном терновнике, что тут так определять-то? А. Ну да ладно, да, давайте начнем. И осталось только поговорить со всеми на камельке. Так, сейчас, секундочку. Кстати, интересно, на азбуке Морзе код запуска что-нибудь означает? Или нет? Ну, то есть тире и точки это логично, что это коды запуска это азбука Морзе, но означает ли что-то это в реальности? Или нет? Привет пилотам. Ну что, поднимешь эту красавицу в небо на этом корабле только самому присутствие? Время для начал.
Уже бы не разговаривали, автопилот загнал мой корабль прямо на солнце. Солнце скоро станет сверхновой. Ага, в обсерватории есть выставка на эту тему. Честно говоря, я этим не очень-то интересуюсь. В астрофизике разбирается Роговик. Я больше по ракетостроению и маршмеллоу. Автопилот загнал мой корабль прямо на солнце. Какие интересные сны тебе снятся. Автопилот, конечно, может забросить тебя на солнце, но поверь мне, он не специально. Просто смотри, чтобы солнце не было между тобой и целью, когда его включаешь. Собственно говоря, да. Он, автопилот, солнце не видит. Все, больше не могу, да, поговорить? Да, блин. Все. Да, если бы я видел от лица самой модели корабля, я бы мог аккуратно приземлить. То есть, по сути, ачивку дают просто, если ты как-то даже врежешься вроде в террикон, и она сломается, все равно будет вроде как ачивка засчитана. Вот не знаю, скажет ли он что-то, если я прям аккуратненько посажу его на террикон, не знаю. Как дела, говорят, собираешься нас отправиться к звездам? Когда вернешься, надо будет нам с тобой жилой посидеть за бутылкой хорошего. За бутылочкой хорошего. Я хочу только к одной звезде, другие слишком далеко. Хорошие. Так, ну-ка. Еще одна метафора убита во имя лексической точности. Надеюсь, удача будет с тобой. Счастливого пути. О, снова тычами. Есть новости. Из на деревьях, когда вернется с террикона. Эскер. Делать на... Ага. Тогда можно будет собрать лунный сок и сделать лунное вино. Как поживаешь? У меня как раз началась новая партия древесного вина. Люблю запечатать бочки с праздным днем, поэтому мне аварии, пожара. Но это вроде, да, уже читали. Просто на всякий случай буду еще раз говорить со всеми. Сейчас ракета взрывается реже. Учитывайте космической программной модели. Следы пожаров у нас стало только больше. А запуск, конечно, я вон смотрю. Да, здесь тоже ничего нового. Не огнеупорная. Ты не в курсе? Ничего, до этого как ты держалась, твой запуск тоже переживет, наверное. Все, да, с ним больше поговорить не могу. Ну, об этих моментах тоже уже не стоит говорить. Так. Хова. Все-таки на этом сигналоскоп, потому что якобы очень хрупкий, с ним нельзя базу, может и дам нам свой. Просить сегодня не могу, ну вот, мы не можем играть без сигналоскопа. Тогда давай потом поиграем. Ага.
Не знаю, мгновенно ли она тебя убьет или нет. М. Хорошо, что увиделись перед полетом. Из кратера на Южном полюсе. Хм. Слушай, в пещере, несомненно, есть спутник, который ничем не напоминает сломанный надо его починить. Это ни к чему. Кто бы сомневался. Постарайся не умереть, ладно? Лучше, что все тренировки были впустую. А не подведи покоритель дикого космоса. Кстати говоря, я не помню, была ли история о ее глазе. Просто всем говорилось, да, что какая-то типа... Какая-то история есть, почему она глаз потеряла. А конкретно вроде как и где это было, не говорится. Хорошая погода для запуска, правда, повезло тебе. Что делаешь? Рассказывай, конечно. Угу. Стой, чё? Призрачная материя просто обнаружена, я думал. Что-то неизвестное обнаружено, окей. Так, чё, осталось только в обсерваторию зайти? Знаете, что еще хочу попробовать? Сначала слетать к Шпату, спросить, нужно ли его спасать, потом слетать обратно сюда, сказать ему, потом и лететь обратно к Шпату, и, возможно, появится новый диалог, что это типа «Я сказал им спасти тебя, поэтому...» Башня запуска. Поэтому жди, скоро они приедут. Что-то типа того. Но для этого, наверное, заново нужно начать. И... Что случилось с пацаном? Здесь же был. Или девчонка, не знаю. Здесь же стоял, да, когда мы первый раз ходили. Или может сюда без скафандра нужно? Действительно, а куда исчез? Неизвестно что-то. В дома, к сожалению, да, зайти нельзя, если кого-то это волнует. Или волновало на протяжении всех видео, когда я даже близко к домам не подходил. Ха. Ну-ка. Я сейчас кругаля сделаю. Типа, а где он? Или она? Ну-ка, сейчас давайте попробуем тогда без скафандра прогуляться. Хм. Ну-ка. Или он только прям в самом начале появляется? Ну-ка. Хм.
Типа все остальные остаются на своих местах. Ну, за исключением, если я вот с ними поговорю, они спрячутся, если я захочу с ними играть, допустим, они спрячутся. И переместятся, и все. Причем больше никогда уже оттуда не переместятся. Даже если я уже выяснил. Даже если он скажет после, типа, давай прилетай сюда, потом еще раз поиграем. Я прилетаю и все, и больше не играю с ними никогда. Они говорят, типа, то же самое. О, даже они никуда не перемещаются. А этот почему-то один раз только был и все. Может, с ним какая-то загадка связана, я не знаю. Так, вот если я сейчас без скафандра, просто если вот коды запуска, не поднимаюсь никуда. Здесь есть, нет кто? Нет, смотрите, нет никого. Странно. А почему? А что это такое? Кто мне объяснит? Типа только раз в жизни появляется и все? Батюшки. Как странно. Хм. Ну-ка. Коды Морзе. Перевод. Азбуки Морзе, да, текст. Нет. Типа русский. МДН. А если English? Тоже МДН. Ага. Что это значит? Сейчас, секундочку. Сейчас погуглю. Возможно, это что-то даст. И вы тоже узнаете информацию. Я, кстати, почти 2 часа стримлю. И никакого перерыва. У меня сейчас 23:30. Ровно. Странно тогда. Я вроде 21 ровно 30 начинал. 21:30 я начал. Ровно. Тогда разве не должно быть 2 часа у меня? Что? Не понял. Или я начал неровно? Или я в 23:40 начал? Не понял. Не, серьезно, что за фигня? Я как-то времени правильно понял? Или что вообще? Что происходит? Почему у меня 23:30 и говорит, что час 50 минут я стримлю? Блин, неужели что-то я затупил и начал не в 21:30, а в 21:40? Кадровка перегружена. Попробуйте. Там что-то высветилось на секунду. У меня ошибка какая-то. Мгм.
Да, непонятно вообще. Неужели действительно ошибся? Ну да ладно, фиг с ним, короче. Ошибся, но и ошибся, с кем не бывает. Ну, дальше, получается, через 10 минут как раз и будет. Ровно 2 часа, не знаю. А может из-за лагов у меня какая-то фигня с ОБСом. Так, MDN же, да? Outer Wilds. MDN. MDN. Так, сейчас придется так делать. Жесть. Кто-то даже татушку сделал. Офигеть, с кодами запуска. Коды запуска азбуки Морзе. Нет, похоже, это не имеет никакого значения. Есть много других каракулей, которые вы можете найти. Невероятно там для того, чтобы мир казался немного более обжиточным. Что? Это сеть, которую Око использует для связи с другими разумными видами, способные к космическим полетам, чтобы они могли перейти, наблюдать за ним. Больше паста. Сейчас. Сейчас. Я тоже сначала подумал, что МД это месяц и день, может быть. Типа, N это, не знаю, не год, точно не год. Типа, год это years, и точно нет. И тут кто-то предположил, типа, это может означать месяц, день, начос. Да уж, гений. В общем, походу, это действительно нифига не значит. Хотя кто-то коды запуска, которые ничего абсолютно не значат, решил к себе на руку ам, татушку сделать. Не знаю, нафиг он это сделал. Ведь это коды не его запуска ракеты. И это вообще абсолютно ничего не значит. Лучше бы татуировку сделал око, оно вроде как красивее выглядит, чем просто ничего не знающие кнопки запуска, коды запуска. Так. Как я хотел сделать, да? Ну-ка. Так. Не-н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 е. Вот как я сейчас делаю. Я зайду сейчас с черного хода, так сказать. Выхода.
А, я, кстати, с ним забыл поболтать. Ну да ладно. Нет, не так. Что ты сделал? Пускай, короче, искусственный интеллект меня туда сейчас приведет. Ну, если я хотя бы не врежусь в эту вот пустотную сферу. Да, похоже, сегодня начать DLC не получится. Уже 2 часа стримлю. И то без перерыва. Возможно, кто-то действительно обследовал прям всю, типа, заходил с каждого хода, типа, здесь всех заходил везде, типа, даже самые такие мелкие бросал, типа, вот эти зонды. И вот так и нашел, короче, секретку. Но в реальности это как бы делать смысла особого-то и нету. Да, где-нибудь вот здесь, что ли, приземлился. Ну-ка, где там? Ну, пускай вот здесь приземлимся, допустим. Так, замороженная медуза, где она? А... Чё? Че? Что здесь произошло, не знаю. Она где-то вот здесь. О, вот, да, вот она. Ай, больно немножко. Вот так, слегонца. Вот. Блин. А я это-то... Как я сейчас найду-то его? Это я не отправлял зонд. Ну-ка, стопы. Ну, это, да, бесполезно. Ладно. Тогда я сейчас, например... найду, так, корабль и, допустим... так. Ну-ка. Вот, да, чё я. Вон он, собственно говоря, да. Вот, да, вот он. Ого, ты тут откуда? Ну да, бла-бла-бла. Долго ты уже живешь в черном терновнике. Смотрю, что для тебя долго. Довольно давно, с тех самых пор, как огромно. Ага. Не могу поверить, что корабль разбился по твоей вине. Тебе легко говорить, твой корабль, небось, модный, с крутыми штуками, типа работающих тормозных двигателей и огнеупорной обшивкой. В общем, как-то так все и получилось.
Сказать, что тебя забрали? Ну, можно, конечно, на самом деле. Ага, бла-бла-бла. Теперь мы идем, собственно говоря, обратно на камелек. Говорим, чтобы его забрали, и возвращаемся сюда обратно. Так, мне куда? В ту сторону? Вроде в ту. 50% топлива осталось, да? Надеюсь, дотяну. Мой корабль там вон наверху, да? Как сейчас мне нужно выпрыгнуть. Ага, фух. Получилось. Ага. Так, топливо. Я, в принципе, уж шпатой мог затарить с топливом. Так, теперь мне на камелек. Попросить, чтобы кто-то забрал шпата и вернуться. Возможно, я смогу ему сказать что-то типа: да, я сказал, чтобы тебя забрали. Возможно. Возможно, нового диалога и не появится. Так, давайте где-нибудь здесь вот приземлимся. Аккуратненько так. Так, стоп. Казалось? Альтиметр? Странно. Офигеть, серьезно? Что-то как-то это не замечал. Типа, вот этого. Она показывает, как высоко я на данной местности, типа. На земле, под землей, типа, в воздухе. Ага. Я знаю, где шпат, серьезно? На черном ну. Ага. Нет. Так, с Жилой, да, ну-ка тогда пойду сразу попробую с Жилой поговорить. Сказать что-то типа иди за шпатом. Ну или ничего не сказать, скорее всего, тоже диалог не появится. Ну-ка. Так, это же вот она Жила, да? Так. Что-то ты быстро, все в порядке, твой корабль не встроили кнопку самоуничтожения. Если да, слайнс у меня получит. Ну да, там есть кнопка самоуничтожения. Так. Ничего я не забыл. Точно. Так, ну, во-первых... Да, смотрите. Прям показывает, действительно. Просто его не видно, поэтому ты его не замечаешь. Ага. Так. Нет.
Ну-ка. Может... А, кстати, а вот теперь показывает, да, этот альтиметр. А, вот оно что! Вот он где показывает. Слева я вот только сейчас заметил, показывает как раз-таки планету. Получается, если вот так... Да, вот оно что. Вот так ты их не замечаешь. Вот так замечаешь. Вон оно что. Нужно конкретно вот так, чтобы увидеть планету. Северный полюс или нет. Так, давайте теперь с ним поговорим. О, блин. На, здесь ничего нового. Да, довольно странно, что я узнаю об этих вещах, конечно, под конец игры. Ой, не-не-не-не-не, ты чё, главное в камелек не врезаться. Эм, Определение траектории сначала, а потом движение к точке назначения. Запуск тормозных двигателей. А, ну да, это нужно. И, кстати, музыка такая, как будто бы проигранная назад. Собственно говоря, да, мы сейчас на южном полушарии планеты. Удобно. Еще бы узнать об этом пораньше. Я как понимаю, с помощью этого поля оно еще чуть-чуть примагнитивается к планете. Перепутал буквы, ну ладно. Примагничивается к планете. Примагнитивается к планете. Да. Вот. А теперь могу спокойно идти к Шпату и попробовать ему об этом рассказать. Типа, да, к тебе вот такие люди скоро примчатся, подготовят корабль, придут. Ну, ты, конечно, не дождешься из-за взрыва солнца, но надежда всегда умирает последней. Оп. Ну да, у этого корабля есть чисто двигатель, который тебя толкает вперед. И ничего больше. И, собственно говоря, ты смотришь, куда летишь. Все. Но действительно не очень удобно на таком. Ага, и сразу не забыть. И ничего, да? Да.
Никаких новых диалогов. Смысла лететь куда-то еще больше вроде как и нет. Медитировать, да, до следующей петли. Все вроде, да, поговорил абсолютно со всеми. Точно, я же еще вот что хотел сделать. Полететь, создать себя, поговорить. И, допустим, к шпату, да, с другими навряд ли есть смысл об этом разговаривать. Да, по сути, кстати говоря, второй создает... Нас двое, по сути, создается не из-за того, что... как бы это... Отправляется запись сознания в прошлое, а из-за того... По сути, даже если бы воспоминания мне бы не вернулись, все равно нас бы было двое. По причине того, что я как раз-таки отправляюсь на 22 минуты назад в прошлое. А в прошлом 22 минуты назад я был на камельке. Поэтому и создается двое. Вот. Просто заодно с этим и еще воспоминания возвращаются. Так. Собственно говоря, да. Появляется планета, и она все ниже, ниже, и оп, фигак. И это у нас получается Северный полюс, да. Дремать? Сколько? Пускай будет 3 минуты 30 секунд, что-то такое. Так. 3 минуты. И 30 секунд. Все, хватит. Так, что у нас там? Вроде потихоньку открывается. Тихо, тихо, тихо. Собственно говоря, да. Каждый космолет, каждый вот это
эм, человек, так сказать, говорит сам за себя, например, типа, у Шпата был только двигатель вперед и одна кабина, потому что он смотрит только впрямо, так сказать. Безрассудный, смотрит только впрямо, больше ему ничего не нужно. У этого, например, 3 кабины, чтобы осматривать абсолютно все, смотреть за каждой звездой, что-то исследовать, например. М, м. И так далее. Блин, не успею, наверное, да? А, да не туда. Во-во-во-во. Все, садись, садись. Быстрее, быстрее садись. Успею, не успею сейчас телепортироваться. О, успею, успеваю, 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 успеваю. А, надеюсь, мой самолет не улетит. Не знаю, куда. Я сейчас сильно, да, тупанул? Что у меня с кораблем-то? Мне не нужно, мне наоборот. Сейчас мне... Тьфу ты, перепутал. Ам, Сейчас мне нафиг сюда не надо. Мне наоборот. Сейчас нужно как можно дольше подождать. Мне же нужно дождаться, когда солнце взорвется, поэтому сейчас мне как раз-таки нужно дольше подождать у костра. А, а уже в начале следующего, когда меня будет двое, уже тогда, собственно говоря, и как можно быстрее, чтобы быстренько поговорить, оттуда выйти и пойти поговорить, допустим, вот сначала вот с ним, потом со Шпатом. А, ну, потому что с ним уж... Если уж с ним нельзя будет так поговорить о том, что я встретил самого себя, то с остальными, ну, кроме Шпата, смысла нет разговаривать. Тогда только со Шпатом. А, потому что встретить самого себя, Шпату действительно можно об этом рассказать. Почему бы нет? Ну, посмотрим там, в общем. Поэкспериментируем, так сказать. Так, пока, наверное, сейчас это все ждется, я сейчас буквально на секундочку сейчас звук отключу, отойду. Надеюсь, там не передеру. Я вернулся. В принципе, можно просыпаться так и смотреть.
Как много песка осталось. Ну, достаточно. Достаточно. Давайте еще поспим. В принципе, да? Ну-ка, а теперь... Ну, все еще много, да, там песка? Хотя почти, наверное, уже закончилось. Ну ладно, давайте там подождем оставшееся время. Где мой космолет? Корабль. Космический корабль, да. Чтобы как-нибудь солнце бы не грело. Где там? Ага, вон. Куда нам надо-то? Что-то я... не совсем понимаю, как мне это лучше. Как мне этим управлять? Сначала лучше сейчас дождаться, пока песок пройдет. Не совсем стыкуется. Короче, корабль. Блин. Я просто хочу вот здесь его пришвартовать. Скорость не совсем соотносится, так сказать. Ага. Сейчас песок пройдет. И я могу спокойно его там пришвартовать. Вот, все, вроде проходит. И вот здесь его пришвартую. Вот как-то так. Вроде не должно его снести песком. Хотя кому какая разница? Я все равно уже очнусь в следующей, так сказать, петле. Ай. Так. Ну тогда ждем. Угу, идет. Песок все еще есть. Песок все еще есть. В любом случае недолго осталось. Еще сейчас круг сделать, там песок как раз закончится. Еще
круг и все, конец. В общем, недолго осталось. Угу. Это вот. 2 минуты, да. 2 минуты осталось, все, фигня по фигне. Так, давай отключай гравитацию. Иди сюда, шарик. Ну, ты будешь, нет? О, наконец-таки. Все, так. И здесь каких-то жалкие 2 минуты осталось посидеть. Подождать, все ж взрыв будет. Ну? Ага. Все. Меня тут же всосал и выплюнул прямо там. 22 минуты назад. Теперь как можно быстрее бежим. Летим. Плывем на корабле. В ту сторону. А время уже 2 часа 30 минут. Так. Угу. Он, кстати, сам автоматически поправляется прям в середину. Неважно, где ты стоишь. А он автоматически там скользит в середину. А ну-ка выпусти меня. Сейчас угляда. Так, и включаем автопилот, почему бы нет.
Так, спим 3 минуты 30 секунд, допустим. О! Спасибо за 200 рублей. Наконец-то получилось закинуть донат, да? Может, что-нибудь в этом напишешь, если слышишь меня? Эм, в чате. Если меня слышишь, попробуй что-нибудь напиши в чате. Эм, ау, слышишь меня, нет? На стриме это вообще говорится, не говорится, он смотрит, не смотрит. Ладно, после стрима спрошу. Так. Ам, просто на стриме есть еще задержка, где-то, может, минута. Так. Так что, если после задержки в минуту ты меня сейчас слышишь, что-нибудь напиши в этом... в чате что-нибудь напиши, если слышишь. После задержки. Сейчас задержка пройдет. Минуту напиши что-нибудь в чате, если слышишь. Просто человек там плохой этот интернет не всегда может прям наблюдать за стримом. Так, куда мне там экватор? В какую сторону? Ага, вот туда мне. Так. Да, сейчас вроде как раз-таки то время, когда опустится и пойдет, я успею запрыгнуть. Прям в самое начало. Сейчас, секундочку, так. Чате. Так. Еще прочитал это сообщение. Хочу просто узнать, работает ли чат или нет. Или я только свое вижу. Потому что в чате во время стрима никто не пишет. Никогда. Не знаю, может успею начать DLC, хотя бы просто обнаружить эту планету, найти. Может не успею. Потому что здесь что, 20 минут осталось? Так. Опа. И... Да, вон стоит, ага, хорошо. Так. Что произошло? Это лучший день в моей жизни.
М, Скорее наоборот. Это я для нее из прошлой петли, потому что, как бы сказать, она-то все в будущее в петле перенеслась, а воспоминания перенеслись в прошлую петлю. Я еще хочу выйти на другой диалог. Вот, Жила обычно говорит, что э, э, это признак успешного свидания. Возможно, что-то взорвалось во время свидания, если так подумать. Возможно, да, во время свидания что-то взорвалось, и из-за этого и повредило ей глаз. И что сланец говорит, что не успешного, а скучного. Так, а сланец это же не шпат. Сланец. Это тот, наверное, который у костра сидит, сланец. Да? Жила и шпат не в том случае с глазом жила. Или стой, никогда не ходили на свидание. Ну, возможно, да, действительно, просто что-то взорвалось и... Угу. Случай с глазом. Или у нее с другим кем-то было свидание, и что-то взорвалось. Ты... Угу. Тема. Все. Так, теперь мы спокойно можем идти телепортироваться. Ну-ка, я сейчас посмотрю, надеюсь. Главное удостовериться, что... да. Так. Вроде чисто. И нас сейчас никуда не засосет, ага. Так, где корабль? Вон. Теперь летим, не знаю, давай сначала к этому быстренько долетим. Если он ничего не скажет, к шпату полетим. Если он что-то скажет, можно и будет и других попробовать навести, другим рассказать. Так, стоп. Не туда немножко. Чуть-чуть вернись. Вот сюда. Сюда не добавилось, типа я встретил себя, нет? Так. Ну да. Как минимум они ожидаемо, что ничего по этому поводу не скажут. Они-то в любом случае не знают о том, что мы находимся в петле. А вот Шпат-то знает, поэтому я и надеюсь на Шпата, на то, что Шпат, по крайней мере, что-то скажет мне об этом. По крайней мере, очень сильно надеюсь, хоть какой-то диалог по этому поводу. Типа, прикинь, я встретил самого себя. Он встретил, да? Так, мне бы сейчас как-то не врезаться во все это. Ага. Так. Где там Габра-то? Где остров Габра? Да, думаю, стоило его отметить.
успею. Успел. Так. Да, кстати, смотрите, земля-то показывает, что она где-то прям внизу далеко, и как будто бы я сейчас в воздухе нахожусь. Ха. Забавно. Так. Дождик идет. Ну, логично. Я что-то... До этого же дождя не было, а сейчас он есть. Так, ладно. Привет, как погода? Как тебе погода? Подожди, я повторяюсь, да? Да нет, кстати, вроде каждый раз что-то новое говорит. Мне снова попался твой корабль. Еще раз передай привет. Ну, я знаю, что за... Ну, у вас маски на май, я знаю, что за... Сохранение. На старые радиовышки, вот это. Забудем. Да. Теперь я еще раз хочу прыгнуть в эту черную дыру. И чтобы мир не разрушился. И только после этого еще раз навестить Габро. Так. Час угля. Так, ну вроде... Давай, пускай тогда... Он не уходит за солнце. Так что пускай автопилот меня довезет. Так, только мне не сюда нужно сейчас, да, а вот сюда. Да, ждать, конечно, придется сейчас в этот раз подольше. Спать в этот раз что-то не хочу. Ну, у костра имею в виду. Опять пропускать. Ничего страшного. Так. Время у нас 2 часа 45 минут. Поэтому... Ничего страшного, если там подожду внутри. Так. Что ж, придется сейчас сначала ждать, пока... сделает круголя. Да. Чё происходит? Почему опять лаги? Так. Все вроде начинает подходить. Сейчас тогда получается еще раз зайдем в черную дыру. Еще раз полетим в Габро. А потом еще раз полетим сюда. Еще раз попробуем поговорить. Может, какой-нибудь новый текст да появится. В принципе, можно
Все вроде в этом мире сделали, ну, естественно, кроме концовки. Остается только DLC. DLC я тогда, наверное, уже пройду... Кстати, если сейчас вынуть гиперядро. Так. А, стоп, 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 стоп. Не-не-не, подожди. Стопэ. Во-первых, хочу посмотреть, сколько времени осталось. Ну, явно больше там 2 минут, да? Ну-ка. Ну, 6 минут, естественно. Давайте я тогда сразу засеку 5 минут. Пуск. Ну. Так. Ты все еще спокойно можешь стоять тогда. Довольно забавно. Что на меня притяжение не действует, а на нее действует. Так, все тогда прямо здесь и ждем. 6 минут ждем. Ну, 4 тут у меня. 4 минуты. В общем, ждем.
Так. Опять FPS проседает. Так. Так. Все, сейчас должен взрыв происходить. Потихоньку. Во, да-да-да, там уже что-то происходит. Угу. Так, все, музыка затихла, сейчас будет взрыв. Ну. И чё, где взрыв? Почему снова новая музыка заиграла? Не пойму. М. Во. Так, я слышу что-то, ну. Ну. О, во. Во, все, взрыв. Тух. Во, да-да-да, все. Произошел новый взрыв. Сейчас еще раз летим к Габро. Ну, мало ли. Ну, чисто теоретически, мало ли. М. Мало ли хотя бы сейчас, да, диалог будет. Типа, в прошлой петле я познакомился с самим с собой. А потом летим заново туда. А. И уже делаем новую концовку. Заодно хоть покажу, как трескается пространство. М. А. Вот остров, где живет Габра, да? И как раз, да, уже почти без 5 минут. Без 4 уже минут. 3 часа стрим идет, так что...
Я прям в остров его влечу, что ли? Тогда лучше замедлиться, да? Да, тут прямо в воду попасть довольно-таки трудно. Так. Все равно, да? Не хочет рассказывать про себя. Или это какой-то типа секрет? Чисто так мой секрет. Плюс все равно сейчас пространство, так сказать. Пространству конец. Так. Где там у нас? Час угля и час пепла. Ага, ага. Так, мне сейчас для начала нужно от солнца улететь вправо, да? Вот, как-то вот так. Вот, теперь мне нужно в порядок, так сказать, привестись. Вот. Остановиться, по крайней мере, мне нужно остановиться, очень сильно нужно остановиться. Ну все, дальше автопилот все сделает, ладно. Хм. 2 часа 50, почти 9 минут, но уже 58, да, и уже 40 минут. 00:40. Да, походу, когда провисает лаги происходит, время тоже останавливается на стриме, так сказать. Поэтому такое несовпадение. 59 уже, да, минут. 7 минут осталось. Не, ну, похоже, действительно, я начал не в 21:30, как хотел, а в 21, там, 40, что-то такое. Э. Что происходит-то? Так. Да, блин, не прыгнул ведь. Угу. Сейчас где-то минуты 3, минуты 30 секунд, допустим. Ну, пускай будет 3 минуты, ладно.
Ну-ка. Как там вообще на планете? Много песка ушло, да, ну пойдет. Ладно, если что, там оставшееся время подождем, пока песок изсыплется, так сказать, оттуда. А, ну в принципе нормально. А, ну уже в принципе, да, нормально так иссыпался, так что в принципе можно уже телепортироваться. Ну, естественно, дождаться сейчас нужно. Еще кругаля. А так. А так уже, да, оттуда высыпался песок, можем спокойно телепортироваться. Что ж, как всегда, ждем здесь. Так, стопэ. Что происходит? А, у меня нога, бро. Эм... А я жду, пока он снизу этот значок выйдет. Что-то... он фигак с другой стороны. Я такой, чё? А это нога, бро. Вот, собственно говоря, ладно, в любом случае уже подошла. Ага, планета, и сейчас будем телепортироваться. Да. Так. Помнишь наш первый одиночный полет? Ага, кажется, тысяча дед прошла. Если бы не временная петля, мы бы сразу умерли. Так, странно об этом думать. Страннее, чем быть в двух экземплярах. Мы были катастрофически не готовы к космосу. Вижу, сарказма не занимать. Это немного расстраивает, особенно если вспомнить, что первый полет пережили все, даже Рибик. Кто? Ну, говорит, в том-то и дело. И все, что ли? Не знаю, будет ли... Навряд ли что-то новое, да, появится, если еще раз так сделать. Блин. У меня как бы уже 3 часа, да? 3 часа 5 минут. Закончить игру или не закончить? Блин. Ну, навряд ли уже что-то новое. Но сейчас новое появилось. Но больше говорить ни о чем не хочет. Навряд ли я сейчас еще раз во временной петле что-то сделаю, он что-то новое скажет. Типа, ну какой шанс того, что он что-то... Она скажет что-то новое.
Блин, ну сейчас же опять ждать это все. Ну вот сколько осталось? Блин. Я сейчас в час ночи, получается, только все это закончу, если еще раз буду ждать новую петлю, но заново все это сделал, нет? 11 минут до конца цикла. Мне сейчас придется выйти, сесть у костра, подождать, вернуться сюда, опять заново войти в черную дыру, опять заново сюда лететь. Так, ну-ка. Сейчас посмотрю, чтобы было, так сказать, чисто и не попасть. Да, вроде успеваю. Блин. Нет, не успеваю. Так. Фух, чуть в пески не попал. То сейчас бы здесь запнулся, меня засосал бы, я сдох. И все бы сломалось опять. Мне бы опять заново все пришлось делать. Ладно. Фух. Так, где мой корабль? Верните мой корабль. Ну, чуть-чуть сместился, ладно. Плюс еще сразу настроить... Да блин. Вот так. Ладно, давайте все-таки еще раз слетаем. Убедимся, что ничего нового не скажет. Чтобы на 100%. Чтобы заново все это не начинать. Просто убедимся, что ничего нового не скажет. И только тогда будем заканчивать. Так. Че тогда сейчас минутки... Сколько вздремнем? Ну, пускай будет минутки 3. Что там, много еще осталось? Ну в принципе можно уже лететь, да. Все, если что, оставшееся время там дождусь. Да, тут как раз вроде немного, недолго осталось ждать-то. Блин, я сейчас не успеваю, ладно. Блин. Надеюсь, успею. Сейчас круг сделает, не высыпется все. А то у меня там секунда останется, я, может, не успею даже ничего сделать. Ну что ж, ладно, будем ждать тогда.
Эм, Не успеет, да? Сейчас солнце взорвется. Черт, не успел, да. Солнце взорвется и все пойдет плохо. Черт, ну передержал. Надо было 2 минуты, да. Что-то я. Все, да, не успеет. Не успеет, солнце сейчас взорвется. На следующем стриме придется все с самого... Я даже и концовку даже не показал. Офигенно. Да. Все, сейчас, не, все взрываться, коллапсировать начнет. Не успеет добраться до меня. Или стой, или успеет. Ну-ка. Неужели успеет? Да ладно. Успею, не успею? Так, срочно. Вперед, бежим, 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 бежим. Бежим, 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 бежим. Бежим. Так, отключаем гравитацию. Включаем этот шар. Так. О, успел, смотри-ка. Фу, успел, все здесь. Ну еще две. Ну, это как раз еще один круг остался как раз. И конец. Ну, чё лагаешь-то? Взрывайся, чё ты? Тебя вообще ни на секунду нельзя оставить, что ли, или чё? Ну, все, взрыв, ага. Блин, уже 15 минут лишних с ним. Офигеть, уже почти час ночи. А мне сейчас еще раз придется туда лететь и узнавать, нет ли новых диалогов. Ну да. Любознательность меня погубит, да? Ух, ну не могу я никак вот оставить, так сказать, вопросы без ответов. Если, так сказать, узнал вопрос, он меня будет все мучить постоянно, пока я не найду ответ, так сказать. Да уж, вот это дерево тоже было гигантским, и его срубили. То еще, кстати, не настолько гигантское, как это прям. Это, наверное, прям вообще было прям. Прям.
Что ж, в этот раз тогда, если не будет никаких новых диалогов. Если будет, блин, я даже не знаю. Придется, наверное, делать стрим на 3 часа 30 минут. Кому нужен сон, да? Никому. Ну, точно не мне. Лучше проверить свою теорию, так сказать. Еще 3 минуты ждать сейчас опять. Так, ну придется немного подождать, пока там все откопается. Ну ничего страшного. Так. Вот сейчас как раз придется подождать. Пускай где-то здесь будет. Где там? Значит, как раз вроде еще один, да? Круг и вот как раз откопается. И мы как раз телепортируемся, и если новый диалог появится, то мы еще раз все проделаем. Я, по крайней мере, проделаю все еще раз. Если нет, то я покажу еще одну концовку и закончу на этом стрим, наконец-таки, потому что 3 часа 20 минут это, конечно, жесть. Вот через 3, 2, 1, 0, 20 минут, 3 часа 20 минут, офигеть. Да. Ладно, будем считать это компенсацией за 3 дня без стримов. На, сейчас как раз все откопается.
Так. Ага. Так. Момент истины. Да. Что ж. Пришло время наконец-таки сломать пространство. Ну-ка, во-первых... Так, ага, все. Сначала открываем. Ну-ка, смотрим, не появляется ли сейчас какой-нибудь нового диалога. Просто при открытии. Так, а теперь я начинаю ломать пространство. Убрать гиперядро. Так. И все. Ждем. Чего ждем? «13 минут до конца цикла. Серьезно? Так, ну-ка. Ух ты ж, где мой корабль? Немного не вовремя вышел, но да ладно. Так. 13 минут. Ну, можно, думаю, 4 минутки. Что сейчас случилось? Он во что-то врезался? Чё сломалось? Да чтоб тебя. Так, все? Блин, не все. Че, вот это что ли? Все? Ага, все. А вот это что ли задел? Слишком сильно. Новая музыка, кстати. Не туда чуть. Вот сюда, да. Прикинь, у меня гиперядро в руках. Давай. Только, наверное, уже не 4 минуты, а минуты 3. 30.
Так, 3 минуты. 30 секунд, да? Говорю, главное так не передержать, ну-ка. А то все пересыплется. Да-да-да, все, пора. Так, где? Ага. Давай чуть отойдем, чтобы корабль не унесло песком. Хотя какая уже разница, да? Быстрее, быстрее, так. Ну давай уже, чё ты застыл на месте? Давай, быстрее. Во, фу. Успеваю. А то так иногда бывает, несет, и ты двигаешься вперед, и ничего не происходит. Заносит слишком сильно. Двигатели реактивные, слабенькие. Порой. Все тогда. Скоро настанет, так сказать, конец. Сейчас телепортируемся. И будем просто стоять ждать, когда взорвется солнце. Как только солнце взорвется, произойдет кое-что интересное. Я закончу стрим наконец. 3 часа 30 минут. Офигеть. Прям никак не могу закончить. Что прошлый стрим из-за этой фигни не мог закончить. Что сейчас? Да, DLC так и не получилось. Ну ничего, все, в следующем как раз DLC начнем. Да, я телепортируюсь из черной дыры в белую дыру, и в руках держу тоже черную дыру с белой дырой. И никакого разрыва. То есть черная дыра в черную дыру и никакого. И ничего такого интересного сверх не происходит. Все? Все, остается только ждать. Надеюсь, мне также не придется начинать прям с самого начала, а также просто в меню выйдет. Как и при вот концовке с обычной. Только сейчас кое-что другое произойдет. Так, сколько осталось-то? Там каждый раз обновляется. 4 минуты, окей. 4 минуты, так 4 минуты. Все, ждем 4 минуты. Сейчас даже, наверное, таймер поставлю. На 3 минуты.
Так, все, скоро. Будильник прозвенел, ну будильник, так сказать. Таймер сработал. Все, и как раз все, сейчас скоро будет взрыв. И вместе с этим взрывом начнет трескаться само пространство-время. Примерно то же самое будет и... Вы уничтожили пространственно-временной континуум. Да, континуум. Собственно говоря, то же самое будет и в лаборатории. Если вытащить черную дыру, и будет два этих зонда. Будет примерно то же самое. Та же самая концовка. Можно, в принципе, ее будет и посмотреть тоже. Но это уже после основной концовки. Я буду все остальные концовки на другом аккаунте, если смогу позаимствовать игру, потому что иногда с позаимствованием определенных игр возникает проблема. Иногда можно поиграть, иногда нет. Вот, если получится, потому что я не собираюсь здесь, даже если это возможно, сбрасывать ачивки не собираюсь, поскольку, как я и сказал, эти ачивки были полученными, так сказать, в определенное время, и это очень важно для меня. И на том аккаунте я и буду достижения все вот эти ачивки получать, и концовка, по всем концовкам пройдусь, и также пройдусь по